Всем здорово! Сегодня обзор печки щепочницы Time Eco. Пришла в такой картонной коробке. Я ее уже распаковал, я ей даже пользовался, поэтому буду вам рассказывать о печке, которая уже прошла кое-какое испытание. Она была обмотана в встреч пленку, никакого чехла к ней не было. Складывается эта печка вот в такой планшетик. Здесь есть два колышка, которые нужно вытянуть. Потом вы ставите конструкцию, 4 стенки, Заправляете нижнюю часть поддувала. И соединяете все обратно. Так как печка у меня уже прошедшая некоторые испытания, она немного, наверное, повела ее в сторону, поэтому она собирается не настолько быстро. Главное попасть вот в эти ушки, которые крепят четыре стенки этой печки. Вот печка собрана, вот так она выглядит. Сделана из листовой холоднокатанной низкоуглеродистой стали. По габаритам Производитель заявил вес этой печки 1 кг 300 грамм. Я взвесил на весах. Она весит 1 ,211 кг 211 грамм. Высота 220 мм по сторонам, каждая сторона 150 мм, толщина металла 1 мм. Поддувало размер его 90 на 35 мм. А окошко для щепок 90 на 65 миллиметров. Есть дверца. Я уже насобирал кое-каких щепок. С собой у меня нет бумаги, никакого рожиха, поэтому буду использовать сухую траву. Первая закладка идет через верх, пока мы не установили посуду. Котелок, не знаю, кастрюлю, чайник, кружку. Можно ставить все, что угодно. Следующее, конечно, подклад дров будет уже производиться через дверцу, потому что сверху будет стоять посуда и будет нам мешать закладывать дрова. Одеваю перчатки. Процесс уже пошел. Допить печку можно щепками, палками, шишками. Если сравнивать ее с костром или газовой горелкой, то у нее есть как плюсы, так и минусы. Из плюсов, например, в отличие от газовой горелки, это габариты газовые баллоны «Горелка» занимают довольно-таки много места в рюкзаке. Ее можно сложить в такой планшете, как вы видели в начале, и она не занимает много места. Также под печку, в отличие от костра, не нужно готовить очень тщательно место. Разрыл немного лесную подстилку и все. Или насыпал песка, поставил ее на песок и место готово. Костер нужно все-таки разрывать лесную подстилку, обкапывать для того, чтобы не было пожара. А печку-щепочницу можно установить даже на какое-то поваленное дерево бревно, если, например, шло много дождей и земля полностью мокрая, либо просто стоит вода. Также один из плюсов – это устойчивость конструкции. И печку можно поставить практически в любое место. Один большой плюс для печки щепочницы – это топливо. Топливо бесплатно, топливо можно взять где угодно, топить можно чем угодно, и она будет работать. В отличие от горелки, когда нужно покупать, либо нести с собой газ, щепочница горит на всем, что горит. Еще один плюс – это хороший КПД для приготовления еды. То есть пламя у нас направлено вверх, у нас ничего не разлетается, это не костер, который раздувает, вы постоянно подгребаете, следите за ним. Вы поставили себе кастрюлю, регулируете огонь, и она работает. В отличие от костра, хорошая, удобная установка посуды сверху. Кастрюля, чайник, котелок ставятся на поверхность печки. Оно не болтается, не падает. С костром надо будет немного повозиться, надо будет делать рогачки для, для котелка либо ставить просто на угли, как делают. Но это тоже неудобно, можно готовить-готовить в самый неподходящий момент. Эта кастрюля падает, и все ваши труды на нет, и вы остались голодными. Здесь такого не будет, она будет стоять четко, устойчиво и не шататься. Еще один большой плюс печки – это надежность конструкции. Здесь у вас есть, например, газовая горелка, Баллон может где-то падать, скользить, кататься, если он без ножек. И если у вас хрупкая горелочка самого, без самого баллона, она также может поломаться. Этой печка щепочницей как бы вряд ли с ней что-то случится, это просто кусок железа. Еще один плюс, в отличие от горелки, это транспортировка без каких-либо ограничений то есть вы ее можете провозить в поездах самолетах вам не надо будет выходить в отличие от горелки и на месте покупать это газ который вы можете найти а можете и не найти поэтому в этом есть большой плюс ну и самый еще один положительный момент романтика которую она создает живой огонь на который можно смотреть вечно это намного лучше чем мертвый газ который горит, ну, вы же не смотрите вечно на пламя газовой плиты. То же самое. Также есть некоторые минусы. В отличие от газовой горелки, для печки щепочницы нужно готовить дрова, нужно готовить топливо. Оно бесплатное, но ветки, палки, шишки нужно собирать. Горелку поджог, она горит, готовишь еду. Тут выбирайте, что кому удобнее. Еще один большой минус, в отличие от костра, и от газовой горелки большой вес. Так как весит она кило 200, газовый баллон весит намного меньше, эти килограмм 200 вам нужно будет тащить в своем рюкзаке. В отличие от костра, есть тоже небольшой минус, от печки щепочницы нельзя согреться. Если вы разошли костер и можете в пределах метра-полтора сидеть возле костра и греться, здесь так не получится. Я сижу вот настолько близко, ну, я вряд ли согреюсь пламя идет направлено вверх, и тут по бокам но ну, практически она не греет. В отличие от горелки, у костра и у печки щепочницы есть тоже один минус. Это копать самой печки и копать посуды, на которой вы будете готовить. Придется потом чистить посуду, мыть и чистить саму печку. Щепочницу нельзя использовать, естественно, в помещении, в отличие от газовой горелки. Если вы где-то в каком-то кемпинге и где-то в укромном месте. Я знаю людей, которые даже в гостинице умудряются на балконе там приготовить какую-то еду на газовой горелке, то с печкой, щепочницей этот номер не пройдет. Еще такой маленький недостаток, нельзя печку-щепочницу быстро разжечь, в отличие от газовой горелки. Если горелку вы включили, у вас уже готовый огонь, то щепочницу нужно будет установить, собрать какие-то палочки, шишки и дрова и все это разжечь вы потратите на это время, а газовая горелка, и вы получите пламя сразу и довольно-таки интенсивное. Кроме того, на костре и печке нельзя регулировать само пламя. Его можно, но это очень сложно. Нужно что-то подбрасывать, что-то забирать, как-то притушивать водой для того, чтобы регулировать это пламя, когда вы будете готовить еду. С газовой горелкой намного проще. Там регулятор крутишь подачи газа и регулируешь себе пламя и температуру приготовления еды. Здесь немножечко по-другому. И еще один недостаток печки, в отличие от костра и газовой горелки, это невозможность быстро собраться и уйти. Газовую горелку выключаешь, там пока ты собираешься, проходит пару минут, она уже холодная. С печкой щепочница этот вариант не подходящий, потому что надо дождаться того, когда она остынет, для того, чтобы ее можно было сложить. Это длительное время. С костром вы можете его засыпать, залить и уйти, а с печкой придется подождать. Нужно будет ждать полного остывания печки. Я пошил для нее вот такой чехол. Он двойной, внутри ткань, которая легко вынимается и стирается. А это надо будет делать регулярно, потому что копоть и сажа на печке будут. Я ее почищу, конечно, травой, но она останется. То есть вытянули чехол, постирали, высушили. Этот как бы у вас защитный для того, чтобы углы металла печки не рвали вам сам наружный чехол и не портили вам инвентарь, все вещи, которые будут у вас в рюкзаке. Я этот чехол шил за 4 часа. Взвешивайте все плюсы и минусы, за, против пользуйтесь либо костром либо горелкой либо печкой щепочницей но ну, не забывайте о правилах пожарной безопасности всем спасибо всем пока